Так, помните вот этот велосипед? У него переднее колесо крутилось в тишине, а заднее шумело. Ну, собственно, звуки за это время, конечно, поменялись. Теперь оно звучит вот так. В нем 6 собачек, по 3 зубца на каждой из 6 и 72 зацепа в храповике. Возможно, это причина того, что механик ничего там не чинил. А вот оно, это старое колесо шимановское. Ну, гремит оно, короче, так не понять уже.